О, а вот и мама домой. Идет? Не, ползет. Вот это я себя снегоходом должна ощущать в нашем дворе! Два лабуряки в доме, некому снег откидать! Да ну это ж не мы его накидывали! Как хотите, но чтоб двор не через час был расчищен! Ну, давай, сынок, ты главное не торопись. Да в смысле, давай подуй фар. А давай лучше я дневничок твой смотреть не буду. А может лучше чекушечку с охотничьей колбаской? Ничего не выйдет у нас на двоих одно нежелание. Как говорится, третьего не дано. Ня-ня-ня-ня-ня. Ошибаешься. Ох, как наяривает. Не поняла. Тимурчик, это ты сам решил убрать? Да, потому что папа с Егором сказали, что Дед Мороз не сможет заехать к нам во двор и привезти подарки. О-о. Хоть сейчас и не ночь 31-го, но куранты будут звенеть. С наступающим!